Подсоединяем бойлер косвенного нагрева. Так как у нас в наличии имеются вот такие вот краны с накидной гайкой, то получается, если ставить здесь прижим, то мы не можем поставить плоскую прокладку здесь. Других кранов у нас сейчас нету, только вот эти. Соответственно, получается, что мы придумали? Это получается поставить трубу полипропилен. Здесь прокладка, потому что там есть площадка вот такая вот. Клапан срабатывает, ничего не мешает ему. Сверху мы сейчас поставим вот такую прокладку и поставим вот этот кран с накидной гайкой.